Арыстар құрметті пайдаланушылар. Бүгінде бүкіл әлем біздің елімізді интеграциялық прогрестерге белсенді қатысатын бейбітсүйгіш, ашық мемлекет ретінде біледі. Ал 29 тамыз кез келген қазақстандық мақтана алатын күн. Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасы бойынша 2009 жылы бұл күнді Біріккен Ұлттар ұйымы Бас Ассамблеясы халықаралық ядролық сынақтарға қарсы іс-қимыл күні деп жариялады. Ал бұдан бұрын 1991 жылы Қазақстан сол күні көптеген адамдарға шындыққа жанаспайтын сияқты көрінген іс-әрекет жасады. Ядролық қарудан өз еркімен бас тартты. Испытания на Семипалатинском ядерном полигоне принесли много горя жителям региона. Одной из жертв полигона стал Карибек Куюков, который родился в 1968 году в поселке Егенде-Булак. Он родился без рук в результате радиационного облучения, которому были подвергнуты его родители во время ядерных испытаний на Семипалатинском полигоне. Казалось бы, какая жизнь может ожидать человека, родившегося без рук, ни к чему не приспособлен, без помощи со стороны не выжить. Однако любовь близких и недюжая сила воли помогает Карибеку справляться с нелегкими испытаниями и связать свою жизнь с живописью. Все свои творения художник рисует, держа кисточку зубами или пальцами ног. Среди сотен картин, созданных художником, «Взрыв» буквально срисована жизнь самого автора. Эту картину во время проведения саммита по ядерной безопасности в Вашингтоне в подарок 44-му президенту США Бараку Обаме преподнес Нурсултан Назарбаев. Картина в прямом смысле этого слова написана без рук. Кисть художник держит губами, а палитру ногой. Во «Взрыве» история 4 десятилетий ядерных испытаний на полигонах, которыми стала казахстанская степь. Во всех его произведениях красной нитью проходит призыв человечеству навеки отказаться от ядерных испытаний. Работы Карибека выставлены в частных и государственных галереях Америки, Германии, Японии и Великобритании. Уникальность картин не только в острой социальной тематике, но и в необычном методе исполнения. Также художник является символом начала антиядерного движения. Это началось в 1989 году, когда Карибек познакомился с Олжасом Сулейменовым. Сейчас его активно приглашают на различные мероприятия, в том числе и зарубежные, где он является почетным гостем. Несколько лет назад Казахстан инициировал международный проект «Атом», где Карибек Куюков стал почетным послом этого проекта. А в 2017 году его выдвинули на получение Нобелевской премии мира в Осло за усилия по отмене ядерного оружия. Карибек понимает, раскисать нельзя. Для многих он пример жизнестойкости, оптимизма и силы воли.